Добрый день. Меня зовут Иван, родился в Донецкой области, в городе Тарас. Ну, проживаю в Харькове уже 15 лет. Почти. Пошел сюда, потому что не хочу, чтобы подобная ситуация повторилась в Харькове, либо где-либо в Украине. Украина должна быть единым государством. Побывая здесь, в общем-то, мы видим, что на самом деле это скорее там, агрессия со стороны другого государства, нежели со стороны местного населения. Потому что что-то из сепаратистов, пока местных, не, не особо замечаем. Хочу сказать спасибо волонтерам, которые ездят и всему народу Украины, потому что мы получаем там, помощь и рисунки. Очень приятно получить, детские рисунки, особенно тут, отличились в этом плане, по-моему, Тернополь больше всего отличился всегда стараемся перезвонить, если вы оставляете номера телефонов там, на, на вещах, на рисунках, на каких-то продуктах, то мы обязательно стараемся перезванивать, лично поблагодарить людей, которые этим занимаются. Потому что ну, ситуация с обеспечением армейским, вы знаете, довольно сложная. Там по законодательству у нас до сих пор на солдата в день положено 17 гривен. Вы понимаете, что это нереально. В общем, мы, мы тут стоим в общем -то, не для того, чтобы тут никто не, не приходил сюда для того, чтобы убивать. Мы скорее здесь стоим как сдерживающий фактор, потому что мы видим, что когда мы находимся здесь, нет никаких нападок, по крайней мере, на мирное население. И я думаю, что мы освободим все-таки наши земли. Все, спасибо.